Здравствуйте, я корреспондент телеканала РЖВ, и у меня в гостях московский политолог Андрей Ладо. Андрей Валерьевич, я слышала, вы написали новую книгу «Законы Ладо». Вы не могли бы более подробно рассказать об интересующем меня законе простуд? Закон простуд. С ним знакомы все. Конечно. Простуды отнимают у вас время, настроение, здоровье, деньги. Поэтому стоимость недельной простуды примерно 1000 евро стоит. Да. А может быть и даже и больше. Поэтому для того, чтобы вам застраховаться, вы должны понимать, что простуды, они основаны на законе резонанса. Когда сходятся в одной точке все явления. Слабый иммунитет, сквозняки, холодное питье, стрессы. И все сходится в одном. Это закон резонанса, да? Да, это вот мы, закон резонанса, мы позже к нему вернемся, а вот законы простуд основаны на законе резонанса. Например, есть ЛПГ, лучшая половина года, и ХПГ, худшая половина года. Поэтому в худшую половину года вот эти обострения, они сходятся в одной точке. Сквозняки, холодная погода, легко оделись, плюс стрессы на работе, все, плюс вирусная инфекция. А почему возникает вирусная инфекция? Люди зимой ослабевают, понимаете, слабый иммунитет, и поэтому вирус распространяется. У всех слабый иммунитет, например, в феврале, в январе, и вирус попадает в город, большие скопления людей, и начинает передаваться через метро, через общественный транспорт и другие общественные места. Он передается, и пошла вирусная инфекция, распространяется по всей Москве. Вот поэтому нужно это знать и готовиться. И избегать этого. Не то чтобы избегать, а нужно регулярно заниматься спортом, отличное питание и знать закон простуд. И к нему готовиться, что если прививки вот делать, да, и так далее. Знать, что простуда стоит как минимум от 1000 до 2000 евро вы теряете. Поэтому надо готовиться к ней и ее профилактировать. Ну, давайте тогда уже поговорим о законе резонанса. Мы вот коснулись этого. Закон резонанса – это когда схождение многих факторов в одной точке. Понимаете? Летом, когда иммунитет у всех высокий, все в хорошем настроении, бодрость, то эпидемии гриппа нет. Потому что она не переходит, иммунитет высокий. А вот зима, особенно весна, обострение иммунитета. Поэтому закон резонанса нужно всегда знать. И, например, в феврале нужно уезжать из Москвы. Понимаете, да, когда идет инфекция, март. То есть вы пережили самое такое надо куда-то уезжать и избегать больших скоплений людей. Ну, давайте тогда поговорим о законе максимального вреда. Закон максимального вреда – колоссально важный закон. На нем работают фирмы, которые выпускают алкоголь. То есть они чем больше вреда приносят, тем богаче. Понимаете, да? Фирмы, выпускающие табак. Чем больше они вреда принесут людям, тем у них больше доходов. Понимаете? Поэтому фирмы, выпускающие мотоциклы. Понимаете? Вот, где самый высокий риск для жизни, там максимальная прибыль. Фирмы, выпускающие продукты питания. Ну, например, кетчупы, майонезы, вот это все. Где консерванты? Ну, лапша быстрого приготовления, что? Нет, вот у вас с консервантами продукты, которые вот майонезы, кетчупы, вот понятно. эти, понимаете, они долго. Там консервантов много, и они вредны. Вот они тоже приносят вред. Поэтому, когда вам предложат кататься на горные лыжи, вот по закону максимального вреда фирмы зарабатывают, и другие. Велосипеды, скейтбординг. То есть, когда вам предложат прыгнуть с парашюта, то есть это типичный случай закона максимального вреда. Старые самолеты изношенные, понимаете? Значит, старый парашют. Там, да, поэтому вероятность очень высока, риск высок. Но вас подруги будут агитировать. Давайте парашютная секция, это все прочее, или там на байдарках спустимся с горной реки, да? Ну, то есть все это построено по закону максимального вреда. Половина секции работает на этом, понимаете? Весь большой спорт, вот футболист, он получает 1 миллион, 2 миллиона. За что он получает? По закону максимального вреда, потому что футбол это бой гладиаторов современным языком, понимаете? Раньше были гладиаторы, а теперь футболисты. Их также калечат. И вот за это они получают деньги, чтобы потом 10 лет на инвалидной коляске восстанавливаться. Понимаете?
А вот я читала, вот меня затронул вопрос, закон, вернее, закон расплаты. Вот как-то Закон я- о расплате, значит, человек может расплачиваться деньгами, Мгм. сном, настроением, вот этими факторами, понимаете? Мгм. То есть, если вы видите иногда в контракте, что вам нужно там бороться за деньги, то вам могут испортить настроение там, на несколько дней. Понимаете? Вы заплатите плохим настроением. Бессонницей можно Да. платить, да. Можно платить плохим настроением. Тревога тоже стоит денег. Ну, конечно. Понимаете? Душевный комфорт. То есть иногда вы можете выиграть там, например, придете в кафе, у вас там плохая еда, да? Мгм. Вы начнете с официантом спорить, да? Значит, чтобы нам вернули вам эти несчастные там 500 рублей или 1000, да? Но он может испортить настроение на 2 дня. Ну, вернет вам эти деньги, но испортит настроение. То есть вы заплатите все равно настроением. Большинство людей не понимает, что настроение дороже денег. Да, или в метро там, да, какие. Поэтому на Западе это прекрасно понимают все уже. А мы еще, у нас ценят деньги, а настроение это как будто не Конечно. важно. А вот закон 10 частей. Закон 10 частей говорит о том, что когда вы начинаете новое дело, Мгм. вам незнакомое, то всегда делайте 1/10 часть. 1/10. Да, то есть постепенность. Понимаете? Например, вам говорят, давайте погрузитесь с аквалангом. А вы ни разу не пробовали. Значит, вам нужно что сделать? 10 дней тренировки. Ну, Не меньше. ну, как минимум. А когда вы приезжаете в Египет, там 10 дней нет, они вам говорят, да ладно, сейчас полчаса тренировка И всё. и погружайтесь. Да. Понимаете? Там Ну, ничего страшного нет. То есть конечно. их задача ускорить, а вы говорите, я должна, я знаю закон 10 частей, таких, когда вы будете в таких случаях, когда вот спешить, когда вас будут торопить, вспомните о законе 10 частей и сделайте 1/10 часть. И все. А на следующий день 2-ю часть. И тогда вы придете безошибочно. Мгм. Интересно. Как. Ну а наша беседа подошла к концу. Я думаю, вы очень многое почерпнули из нашей беседы. У меня в гостях был московский политолог Андрей Ладо. А я с вами прощаюсь. До свидания.